Что же, всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы открываем новую рубрику «Все грехи». И в этом видео мы рассмотрим все грехи, ляпы и мелкие недочеты сериала «Ласкар» от Happy Cheese. А для тех людей, которые пришел побомбить или поплакать, расскажу. Данное видео является развлекательным. Я не намерен оскорбить сериал. Я надеюсь, вам все рассказал. Приятного просмотра! Первая серия. Скрип железа. Минус грешок за весьма охуительную музыку. За такие сногсшибательные трюки глазику должно быть больно. И в одном кадре есть провалы в текстуре. И глазики живут своей жизнью. Метрополитен между станциями так не летает. Когда вы ломаете или провалитесь в пол, он тоже вас кроет трехэтажным матом. Пробирка в таком положении должна была разлиться. Звуки не соответствуют происходящему. При повреждении глаз, глазику должно быть больно и немного пострадать потерей крови. Херак монтаж и местный алкаш Петрович меняет облик. Хз, его там нету. После такого удара молотом глазик должен умереть, а ему просто ушки оглушило. Бетонный пол превращается в лед. Клише спасения в последнюю секунду. Взрывная волна должна была снести наших главных героев, а тут просто прошли. Клише живучесть главных злодеев. Стойте. ФБР в данном сериале изображена в одном отличии, но в реальности существует несколько прототипов. Почему он не умер? Открыть огонь. Стрельба автомата со звуком стрельбы пистолета. Хз, отойди. Чего, блядь? То есть, главный злодей, то есть противогазник, как его называют, не умирает от взрыва метрополитена, а умирает от гранаты? Чего?